веры посвящается нашим братьям и сестрам, судимым за проповедь Евангелия, прошедшим через нечеловеческие страдания в тюрьмах и лагерях, умиравшим от голода, болезни, непосильного труда, пыток властей атеистического режима, но в несломленной вере в Господа. Тем, чье поколение постепенно уходит с нашей земли. Посвящается программа телеканала «Импакт. Герои веры». Здравствуйте, уважаемые телезрители! Вы смотрите программу «Герои веры». Мы продолжаем вам показывать вечер памяти, посвященный многолетнему узнику за проповедь Евангелия, пастору Николаю Петровичу Храпову, который состоялся в марте 2014 года в Русской Баптистской церкви в Брайте. Гимн страдальцев. В лагере, где находился автор, было много христиан разных вероучений. С некоторыми из них часто проводились совместные общения. Гимн был составлен в течение нескольких часов экспромтом, и автор применил ему мелодию. Умолкли аккорды, порвались струны, и впервые его пропел, обливаясь слезами, мужской арестантский хор в составе из 30 человек из баптистов, лютеран и меннонитов. Все они были страдальцами за имя Иисуса Христа. Впервые сборник стихов и поэм Николая Петровича «Голос правды» увидел свет в Синьке в середине 70-х годов, а намного позже был переиздан в Америке издательством «Евангельское слово». Основная часть произведений родилась в заключении. Они отражают переживания, какие имел сам автор и тысячи христиан. В своем характере они отображают путь, по которому идет христианство от начала и до наших дней. Песня «На пути иду я к небу» пелась почти при каждой семейной встрече, хотя она не была написана Николаем Петровичем, но была очень дорога им всем. На
пути иду я к небу, пение там и блеск лучей. Аллилуйя, аллилуйя. В той стране святой небесной, где нет тьмы, нет дней, ночей. Аллилуйя, навсегда. О, слава, аллилуйя, я иду в страну святую. Аллилуйя, аллилуйя. О, слава, аллилуйя, я иду в страну святую. Аллилуйя, навсегда. На пути иду я к небу, в город чудный золотой. Аллилуйя, аллилуйя. Слава Божья там сияет, там несказанный покой. Аллилуйя, навсегда. О, слава, аллилуйя, я иду в страну святую. Аллилуйя, аллилуйя. О, слава, аллилуйя, я иду в страну святую. Аллилуйя, навсегда. Здесь присутствуют 4 из 6 детей Николая Петровича и его внучка, которая знала своего дедушку при жизни. Каждый из них поделится с нами свидетельством об отце и дедушке. Папа чаще других брал меня с собой на посещения. Я очень любила рассказывать стихи и петь с папой гимны. У нас дома всегда бывало много интересных людей, и мы старались слушать и запоминать все самое важное. Папе власти предлагали хорошую должность в министерстве, квартиру в Москве, и что его семья никогда и ни в чем не будет нуждаться, если он оставит веру в Бога. Но папа никогда и ни за что не соглашался свернуть со своего пути. Для него большой поддержкой и опорой была моя мама. Они старались везде быть вместе. Я никогда не слышала, чтобы мои родители ругались. Самое яркое мое воспоминание – несчастный случай с моей дочерью Ириной, когда ее сбила машина. Операция длилась несколько часов. Я думала, что я никогда не переживу эту ночь, что через несколько дней приехал папа. В реанимацию, где находилась Иринка, никого не пускали. Но папу пропустили без всяких проволочек. Папа совершил молитву над Иринкой и в тот же день уехал. Вскоре Иринка пошла на поправку. Потом меня пугали, что она доживет до 18 лет и умрет, что у нее никогда не будет детей. Но папина молитва спасла Иринку от гибели, и у нее растет 5 замечательных и здоровых детишек. Папа научил меня самому главному в жизни – любить людей, любить читать книги, любить поэзию, любить природу и всегда видеть вокруг прекрасное. В трудных жизненных ситуациях всегда спешить на помощь нуждающемуся, а главное, со всеми своими нуждами всегда обращаться к Богу, что и сохранило мою жизнь до сегодня. Николай вспомнил, как в 1956 году папа вернулся из тюрьмы с Василием Ивановичем Козловым. Василий Иванович был осужден за воровство и убийство и отбывал срок за это. Так как папа много беседовал с ним, рассказывал о Боге и, видя силу веры его, Василий Иванович покаялся во всех грехах и уверовал в Бога. Их встречали с большой радостью и теплом. После этого Василий Иванович пригласил папу к себе на родину, в Марийскую республику. И мы отправились в путь всей семьей. Папа, мама, я и Николай. По пути у нас было много встреч. Мы заехали к маминому брату на Суру, потом к папиным друзьям в Рязань, потом к папиной маме в Коломну. И, наконец, прибыли в Ашкарала. Везде было много встреч и бесед. На обратном пути мы плыли на пароходе.
из Казани в Куйбышев. И это было незабываемое путешествие, которое осталось в памяти на всю жизнь. И в Куйбышеве у папы тоже было много встреч. После этого Василий Иванович пригласил папу переехать жить в Ишкарала, потому что там было очень много труда на Ниве Божьей. И мы переехали туда жить в 1957 году. Еще с прошлого года нам начали звонить и писать из разных стран и городов бывшего Советского Союза с просьбой прислать фотографии, какую-нибудь информацию о папе. Миссия Фриденсботте в Германии к юбилею выпустила книгу воспоминаний. Но, к сожалению, в продажу она еще пока не поступила. Мы получили только 6 экземпляров вот, для детей и все. Вот. Но чуть попозже будет. И ее можно будет сейчас, вот если, да, то можно заказать ее будет на сайте. Большую помощь в этом оказал нам Герман Гартфельд. Он когда-то жил у нас в Ташкенте, сейчас он в Германии живет. И уже с начала марта начались юбилейные богослужения, вечера памяти во многих городах, здесь, в Америке, и там, на нашей родине бывшей. И завтра планируется, вот завтра воскресенье планируется, вот мне позвонили и по имейлу прислали, пишут, планируется в Курске, в Ростове-на-Дону в 2 церквях, потом, значит, на папиной родине в Коломне, в Кишиневе, Киеве, Ленинграде, ну, во многих местах люди отовсюду пишут, звонят, вот, и в Ташкенте готовится, конечно, на нашей родине. Вот. Многие звонили уже здесь и подходили в церкви, хотели поделиться своими воспоминаниями. Но, к сожалению, у нас время ограничено очень. Пусть всех вас Господь благословит, чтобы ни у кого не осталось огорчения. Я рада, что в вашей церкви вот согласились служителя провести вот это служение, воспоминания о нашем папе. Мне особенно приятно это, потому что здесь много наших земляков, и здесь в этой церкви семья Любы, сестренки моей, и племянницы Ирины Гончаровой. Ну и несколько слов о папе. Папа постоянно учил нас, как важно в жизни уделять внимание личному хождению пред Господом, изучению Библии, молитве, как важно ни при каких обстоятельствах не пропускать собраний, общений с народом Божьим, потому что там укрепляются и возрастают наши духовные силы. Он сам являл образец того, о чем говорил нас и чему нас учил. Папа был очень аккуратен во всем и строг к себе. Его время было четко распределено, может, поэтому он много чего успел. О его молитвенной жизни можно говорить очень многое. Он молился везде и во всякое время. Особенно ночами. Он говорил часами со своим Небесным Отцом. Я слышала в этих молитвах имена тружеников, его соработников на Ниве Божьей, родных. И, конечно, особенная молитва была о нас, детях. Поименно, с горячим воплем он молил о нас Господа. Я благодарна Богу за моих родителей. Они были всегда для меня примером. Молю Отца Небесного, чтобы помог мне быть похожей на них и встретиться с ними в вечности. Мне посчастливилось родиться в этой семье, в семье, где поклонение Богу всегда было на первом месте. Наш папа был тем человеком, который не только читал Библию, но и исполнял ее. Он не только исполнял ее сам, но и нас учил. Относиться к Библии как к правилам, как к закону. На примере его жизни мы видели, что компромисса быть не должно. Это исключено. Папа учил нас быть ответственным даже в самом малом деле. Учил, что Божье принадлежит только Богу. Это может быть наша жизнь, если мы отдали ее Богу. Время, деньги и другое. Он учил нас, что деньги, которые люди пожертвовали нам, они тоже принадлежат Богу. И относиться к ним нужно, как к жертве. Сегодня мы, дети, имеем эту возможность выразить свою благодарность тем людям, которые в трудные времена нашей жизни приняли непосредственное участие. Мы благодарим тех, кто был рядом с нашей мамой, когда она оставалась одна без папы на долгие годы разлуки.
кто помогал ей в заботах о нас, помогал деньгами, продуктами или простым участием, принося своим посещениям утешение и радость в наш дом. Благодарим тех, кто в годы гонений не побоялся быть добрым свидетелем на допросах и судах. Всех, кто нес служение вместе с папой, был с ним в его поездках, помогал в издательстве его книги «Счастье потерянной жизни», печатал, переплетал или просто кто открывал двери дома для него. Тех, кто считал это служением, кто молился и до сих пор продолжает молиться за нас еще и сейчас. Кто из разных стран мира, Голландии, Дании, Германии, Америки и других, давали папе знать, что они молятся о нем и о всех нас. Без участия всех вас папа бы не смог пройти этот путь. И неизвестно, что было бы со всеми нами. Благодарим тех, кто был рядом с нами, когда мы потеряли наших родителей, кто позаботился о похоронах как мамы, так и папы. Также мы благодарим всех тех, кто помог нам в оформлении этого вечера и кто участвовал в нем. Пусть Бог воздаст всем вам по Его любви. Поминайте наставников ваших, которые проповедовали вам Слово Божие, взирая на кончину их жизни, подражайте вере их. Несколько слов свидетельства о том, что в его жизни были добрые христианские качества, которые подарил ему Господь. И он через всю жизнь, через все дни, которые были прессованы много страданий, разлук, пронес достоинство христианского сердца, которое могло всех любить и вмещать, и врагов, и многих друзей. Его качества были такие очень заметные, как точность во всех своих обещаниях и большая точность, мы свидетели этому. Его большая любовь к народу Божьему, его постоянное стремление к святым и дивным, его большое рвение, чтобы в Доме Божьем было все устроено, как должно, во всех видах служения, благодати Божией. Мы были свидетелями его многих неоднократных, постоянных молитв о братьях, о их семьях, поименных молитв. Мы были свидетелями молитв поименно о семье своей, о детях и о родственниках. Мы были свидетелями его неустанного служения, связанного с дальними поездками, с долгими разлуками. И очень радостно за то, что мы имеем такой пример, такого наставника. И вот эти воспоминания, они приносят большую радость и добрый плод сердцу и христианскому хождению в Божьей правде. Пусть Господь поможет и нам подражать вере их. Очень благодарность большая Господу, что Господь позволил видеть нам некоторое время этот добрый пример христианского доброго хождения пред Господом. Слава Ему за все. Аминь. Я прочитаю место из Писания, послание к Евреям 13:7. «Поминайте наставников ваших, которые проповедовали вам Слово Божие, и, взирая на кончину их жизни, подражайте вере их». Я имею сказать некоторое свидетельство про своего отца. Первое, что я хорошо и дорого запомнил. В детстве отец говорил мне заучивать стихи из Библии. Он сказал мне выучить 22-й псалом и 1-й, и многие другие стихи. Я не хотел учить, не понимал, зачем это нужно, но все же выучил. А когда я вырос, я понял, насколько это важно и ценно. И это очень оценил. Мой отец был не только отцом, но и хорошим наставником. Он мог людям объяснять, для чего нужно читать Библию и что нужно делать, чтобы Бог отвечал на молитвы. Папа редко бывал дома, но когда он приходил домой, он собирал нас вместе читать Библию и молиться. Я не понимал, зачем это нужно, но когда вырос, я понял эту необходимость. Я помню, что я в детстве ездил на свидания. Первый раз я ездил, когда мне было еще 4 года. Мы ездили вдвоем с мамой. Я только запомнил, что папа очень радовался нам.
хоть я был маленький, но я немножко помню. Я не помню, какие Божьи наставления говорил нам Отец, но я только запомнил, что Отец всегда говорил, что Он уповает на Бога. И всегда говорил, что Бог с ним. Это ценно для меня. И еще я скажу, что Отец передал мне любовь к Богу. Это для меня очень драгоценно. Я хочу сказать, да поможет нам Господь подражать наставникам нашим. Меня зовут Ирина, и я родилась в семье Храповых. И так получилось, что я единственная внучка, которая знала дедушку. И меня многие люди спрашивают: расскажи про своего дедушку, какой он был. Но для меня он был просто дедушка. Когда он дома бывал, то мы любили с ним во дворе работать, обрезали листья виноградные, а потом поливали двор и садились во дворе. И он рисовал зверей и писал места из Библии, такие как: лисицы имеют норы, птицы небесные гнезда, а сын человеческий не имеет где преклонить голову. Или мой любимый: не будь как конь, как лошак несмысленный. Мой дедушка, он постоянно меня учил, как Бога любить, как Библию читать. И очень большую роль он сыграл в моей жизни, когда мне было почти 8 лет. Меня сбила машина, и я попала в больницу в тяжелом состоянии и очень долгое время лежала в реанимации. И маме сказали врачи, что я не поправлюсь. И дедушка оставил все свои дела и приехал к нам. И мама до сих пор удивляется, как его пустили в реанимацию, потому что в России не разрешали вообще даже в госпиталь зайти посетителям. И мама рассказывает, что дедушка зашел в реанимацию и поднял руки надо мной и стал молиться. И потом, после этого, я стала поправляться и выздоровела. И это было очень большое чудо для нас всех. Сейчас мы прослушаем песню, посвященную памяти Николая Петровича в исполнении Николая Алексеевича. Несколько недель назад я получил обратное письмо, очень пространное. С этим письмом вы можете на стенде полностью ознакомиться. Я зачту пару абзацев с его разрешения из этого письма. Вечер памяти, посвященный столетию со дня рождения Храпова Николая Петровича. Получив эту открытку, я задумался о том, что такое память. Для кого-то это лишь операционная система в мозгу человека, что-то вроде компьютерного устройства, вмонтированного в нашу голову. Для меня память – это живое существо, некая загадочная проводница, которая периодически появляется перед человеком, берет его за руку и ведет в прошлое, в то, что навсегда осталось позади. Куда нет дорог, куда не летают самолеты, не ходят поезда. И только эта загадочная проводница знает, как провести нас в страну былого. Иногда эта проводница появляется перед нами в черной одежде со скорбным лицом. Она ведет нас по трагическим закоулкам нашей судьбы, и мы вновь испытываем ту же боль, те же страдания, через которые прошли в прошлом. Порою нашу проводницу мы видим в серой повседневной одежде. И мы сразу догадываемся, что память поведет нас по житейским будням нашей прожитой жизни. Бывают случаи, когда память приходит к нам смеющаяся, в праздничной разноцветной одежде, и мы с радостью отправляемся за ней в наше детство, в нашу юность, в страну нашей первой невинной любви, в царство наших грез, многим из которых, увы, не суждено было сбыться в этой жизни. Как только мне сообщили о вечере, посвященном Храпову Николаю Петровичу, красивая, добрая память явилась ко мне в белоснежной сияющей одежде. Таинственная проводница лучилась, как ясное солнышко. И все только потому, что я вспоминал праведника. Затем он заключает: мы часто слышим, как важно, чтобы человек верил в Бога, верил в бессмертие души, но не менее важным является то, чтобы верили человеку,
В Евангелии запечатлен такой вопрос Христа. «Но Сын Человеческий пришед, найдет ли веру на земле?» И подавляющая масса толкователей сводит объяснение к тому, что Христос, придя на землю, уже не найдет у людей веры в Бога, что люди утратят всякую веру в категории вечности и духа. И лишь совсем немногие из духовных учителей, задумываясь над вопросом Христа, найдет ли Он веру на земле, понимают это таким образом. Когда Христос придет на землю, то найдет ли Он людей, кому сам сможет доверять, кому сам сумеет поверить? Я понимаю, что это несколько необычное объяснение, но оно мне гораздо ближе шаблонных толкований. И после моей загадочной встречи с Николаем Петровичем я услышал в себе другой стих, новый стих, который тут же записал на одном дыхании. И, может быть, это стихотворение когда-нибудь станет песней, посвященной светлой памяти Храпову Николаю Петровичу. И в прошедший вторник эта песня родилась. Вот она. Уходят герои веры, встречаем без них рассвет, но яркие их примеры сияют на много лет. И преданность их, как пламя погасшей давно звезды, горит в небесах над нами лампадой святой мечты. Пусть память возьмет за руку и выведет нас туда, где верный, познавший муку, оставил свои года, где тюрьмы безбожной эры томили людей Христа, и где закалялась вера и плавилась чистота. Добросы, аресты, слежки, все это прошло давно, но в нашей житейской спешке нам тоже страдать дано. Отстаивать веру в Бога, хранить чистоту ума. Поверьте мне, это много, поскольку весь мир тюрьма. Отстаивать веру в Бога, хранить чистоту ума. Поверьте мне, это много, поскольку весь мир тюрьма. А мы арестанты зоны, и вечный наш дом не здесь, и наши земные стоны о Царстве Небесном весть. Мы странники, пришельцы, судьбой дорожим своей, и нашим бессмертным сердцем не ищем иных путей. Мы странники, пришельцы, судьбой дорожим своей, и нашим бессмертным сердцем не ищем иных путей. Уходят герои веры, встречаем без них рассвет, но яркие их примеры сияют на много лет. Их преданность, их как пламя погасшей давно звезды, горит в небесах над нами лампадой святой мечты. Проволоки колючая. С большим почтением наши дорогие деды и прадеды, отцы и старшие братья, бабушки, матери и сестры, за ваше мужество и стойкость, за верность
Господу. Вы — наши герои веры.